Всем доброе утро, ребята. Вот, пришла лежать на новой постели. Да, мне очень нравится лежать на новой постели. Да, очень хорошая постель. Ребята, я перестирала, погладила, застелила новую постельку. Вот, хочу сказать, что и простыня также хорошая, такая приятная. После стирки качество не ухудшилось, поэтому будут выходные. Вот, и Андрею снова скажу, чтобы проехать на рынок и купить еще один комплект такой постельки. Да, Пусенька, и мне купите, пожалуйста. И мне, пожалуйста, купите постельку. Я очень люблю чистую, новую постельку. Вот она, что не застелишь, там, вы знаете, меняю постель или что-то новое. Пуся всегда влегается на постельку. Да, доченька? Да, привет. Привет. Пусенька всегда ложится на постельку. Доченька, ты готова к доктору ехать, да, зайчик? Готова? Хорошо. Привет, ребята. Хорошо. Мама, мы Пусю заразили, а почему у него насморк? Нет, доченька, у Пуси не насморк, у Пуси просто мокрый носик. Это означает, что ей очень и очень хорошо. Что ей очень и очень хорошо вот этой Пуси. Да? У нее нету насморка, просто у нее хороший носик, мокренький. А если у котика сухой носик, значит котика что-то беспокоит. Вот. Да, Масенечка? Не переживай, Пусю мы не заразили. У тебя ведь насморка нет, у тебя просто кашель, да? Да. Пойдем к тете доктору, поедем. Тетя скажет, что у нас, да? Хорошо, Масенечка. Всем привет еще раз. Приехали с Андреем и с Кирой в Дитину. Сейчас пойдем к Лору. Да, Кирюшка? Да. Давай, пошли. А у меня есть в сумке, Андрюш. У меня есть, Андрюша, да. Сегодня у нас на улице тепло, солнышко. Хорошо так на улице. Вот у нас медичний центр, дитина. Дитя. Скорая стоит. Заходим. Нет, не круглосуточно, с 9 до 8. Все, одеваем папило. Все, одел. Все, Данечка, пошли. Добре. Вау. Садись, Кирюш. Кстати, это моя красная. Ложится. О, капюшончик. Сейчас, погоди, мама. Кирочка, а что у тебя выпала? Машинка? Поднимай. Ждем доктора. Я хочу еще водички, только не холодную. Кира, тепленькой. Холодную не надо. Это твой сверху стаканчик стоит, Кира? Или он там стоял? Он там стоял, наверное. Она уже напилась с того стаканчика. Все, едем домой. Папа нас еще высадит. Зайдем с Кирочкой в магазин. Да. Все, папулечка. Тёмка, им любим. Давай, пока-пока. Пока, папа.
Все, Кирюш, пошли папе гарбузик купим на рынке. Папа поехал. Давай ручку, дотик. Шапочку надень, пожалуйста. Кирочка, натяни шапку на ушки. Сегодня мама тебе посмотрит, какую-то ветровочку закажет, потому что вот как сегодня, ребята, на улице уже тепло, довольно тепло. Давай, Стоматология у нас, я уже потеплеет, ребята, пойду. Мне нужно делать реставрацию зубов впереди. Что, Кирочка? Мам, я уже могу. Нет, мы сейчас сначала купим гарбузик папе, а потом посмотрим. Гарбузика походу и нету, что сегодня мало. Мало. Вот его разобрали. Здравствуйте, а гарбузик-то весь у вас, да? Гарбузик, да, є порізаний, все, почищений вже. Він солодкий у вас? Солодкий, це з цього. Я зрозуміла, на кашку. Можете розв'язати, сюди навіть понюхати його. Та я нюхать не... Ні, його ж чутно. Як. Добре, давайте нам. 30 гривень. Так, мы уже с Кирочкой пришли домой, купили гарбузик на рынке, я вам показывала, папе нашему сварим гарбузовую кашу с пшеном. Вчера вам гарбуз показывала, сегодня утром его разрезала, он внутри уже, знаете, такой сухой, то есть не сочный, а прям белый такой внутри, поэтому я его выбросила. Вот, и размораживаю вот такую рыбку, барабульку. Поджарю. Вот у меня сегодня такие кулинарные планы. Сейчас вам расскажу, что нам сказал доктор Лор за Керен-кашель. Значит, что нам сказала доктор Лор? Сегодня мы когда-то у нее уже были, она мне очень нравится как специалист. Спокойная, она все доступно объясняет, отвечает на все вопросы, не льет лишней воды вот этой, знаете, ничего лишнего не прописывает. Осмотрела внимательно Кирочку, значит, носик, горлышко чистые, с ушками проблем никаких нету. Она говорит, по моему профилю, то есть ребенок абсолютно здоров. В чем причина может быть кашля? Сухой воздух, хотя у нас работает увлажнитель. Мы проветриваем квартиру, мы даже спим ночью, у нас окно стоит на проветривании, потому что Андрей вообще не может спать в душной комнате. Вот, влажную уборку я делаю. Но, ребята, при всем при этом у нас температура в комнате. Она спрашивает, какая у вас температура. Да, у нас 25-26. Она говорит, это очень много. Да, просто может у ребенка пересыхать слизистая. Мы уже пробовали с Андреем отключать одну батарею. Вот, все равно температура держится там, ну, 23-24. Она говорит, температура должна быть в помещении 16-18 градусов. То есть максимум это до 20. Говорит, а у вас уже 25-26. Вот, поэтому сегодня попробуем отключить вообще батарею в спальне. Но тогда, когда отключаем две батареи, тогда в спальне холодно. Вот, ну, как-то мы не можем вот найти золотую серединку, да. Что еще? Она говорит, может у детей быть психосоматика. Вот ребенок постоянно может делать и покашливание, да. Но она говорит, когда ребенок ночью засыпает, он не кашляет, то есть, а Кира у нас, она просыпается от того, что у нее начинается приступообразный кашель, вот, который убирается теплым питьем, какой-то чаек, там все, она говорит, психосоматика как бы здесь также не. Это. Что касается аллергии, она говорит, также нету признаков вот такой аллергии. Если аллергия, ребенок кашляет ночью и днем.
Вот, у ребенка чешутся глаза, у ребенка там чешется нос, течет вода с носа, то есть у вас все чисто, нету ни насморка, никаких соплей, ничего этого нету, ничего в носоглотку не затекает. Как бы у нее получается, она говорит, скорее всего, пересыхание слизистой. То, что мы дышим физраствором, да, вот вчера мы дышали небулайзером, она говорит, что от этого как бы, ну, вреда никакого, то есть это дополнительное увлажнение слизистой, она говорит, вы можете там подышать, но нужно урегулировать температуру в помещении, потому что у нас действительно жарко, мы ходим в трусах и в майках, вот. Ну, вот что сказала доктор. Она говорит, если через неделю, то есть у вас эти симптомы кашля не пропадут, но идите к педиатру, пускай еще слушает ребенка, хотя мы же были на той неделе, бронхи легкие чистые, вот, и, нужно искать причину, хотя... Также она говорит, что много сейчас вот таких вот случаев после ОРВИ, да, после ковида, вот дети кашляют и по месяцу, вот, и по 2, ну, вот такие как бы уже последствия, да, она написала здесь и в этом листе, вот, что залишкові явища ГРВІ. Вот, сказала носик увлажнять аква Марисом 3 раза в день. Вот, и увлажнять воздух в комнате, проветривать, и очень много питья. То есть это и компоты, чаи, вода, она говорит, вот этим лечится. То есть что-то вам прописывать, какие-то лекарства, она говорит, я не вижу, то есть на данный момент никаких причин для этого, чтобы вам что-то прописывать. Ну, вот так прошел сегодняшний наш визит к доктору, к Лору. Мы послушали ее рекомендации, хотя я и сама увлажняла комнату, и проветриваю, и даю питье Кирочке. Вот. Ну, вот причина еще может быть, что у нас очень жарко в квартире. Поэтому сейчас, ребята, иду на кухню расправляться с рыбой. Мне нужно ее почистить, пожарить, Андрею сварить кашу, потому что скоро приедет с работы. Вам хорошего просмотра, хорошего настроения, всем крепкого здоровья, до новых видео, до новых встреч, всем пока-пока.